У нас сейчас начнется очень интересное Рубилово. Я бы сказал, то, не знаю, можно назвать все или ничего, потому что, по идее, если Нави выигрывают, то они выходят с первого места с группы, если не выигрывают, то вообще походу никуда не выходят. Ну, четвертьфинал Нави М5 уже походу действительно отменили, либо я что-то путаю. Ну и, конечно же, если сейчас Нави выигрывают, то нас ожидают две, как минимум, замечательных карты против команды СК в четвертьфинале чемпионата мира сегодня же. В общем, ребят, вам всем удачи команды Нави, и желаю нам всем отличного просмотра такого интереснейшего матча. Финны, Винфак, Джигетус, Слак, Басик, Лурпис, и тоже у нас тут еще с таким-то извращенным ником. Буквально одну секунду. Это Насу. Вот так подписался. Виги Виннерс. Да, все, вот теперь он Насу. Тем временем начинается раунд на ножах. Давайте посмотрим, кто кого порубит. Ну, про финнов, если говорить, то можно сказать, что эти ребята в сумасшедшем турне уже около 2 месяцев ездят по всему миру и никак не могут в Финляндию вернуться. Вот одни чемпионаты. Ну, хорошо, когда команда столько ездит. Я думаю, что финны больше всех поездили за последние полгода. Лурпис порубал всю команду Нави. И, видимо, мы сейчас будем атаковать. Вот это опасно. Но мы видели финнов против Вива Алжирия на трейне. Там 16-11 был счет. Поэтому все может быть очень интересно в этом матче и для Нави. Ну, Нави нужна победа. Сейчас посмотрим, как парни настроятся на последнюю игру. И как готовы они вообще выходить ли на СК и играть ли с ними в следующем матче. Нет, все-таки, наверное, М5. Все-таки, наверное, я что-то опять путаю. То есть СК уже не будет. Ну, неважно. Сейчас, ребят, я на группу просто зайду, потому что у меня тут куча сообщений, свежие, новые. Я сейчас сам, наконец-то, все посмотрю. Да, ребят, вот теперь я точно могу вам сказать всю ситуацию в группе. Если Нави побеждают, у них 9 очков, они обходят по личной встрече финнов. По идее, так на ЕСВЦ. И выходят с первого места и играют с Moscow 5. Все. Ну, все нормально, разобрался. Ну что, говорят, вроде нормальное качество вернулось. Ну окей, вернулось, это очень хорошо. Давайте смотреть за тем, что сейчас произойдет в этой игре. Я начинаю переживать, судя по тому, что Нави стоят на респе, они стали в круг, сейчас обнимаются и настраиваются. Ну что, защищают Нави свой чемпионский титул. Сейчас для этих парней, их друзей, фанатов, конечно, такой исторический момент. Им нужно выходить снова в плей-офф и бороться за очередной титул. Ну и не забывайте, что это 5-й титул для Нави подряд. В случае того, что если они выиграют чемпионат мира, это будет 5-й чемпионат мира подряд. Это будет еще один рекорд, поднятый на очередную планку повыше. Ну, до чемпионства, да, пока рано, да, об этом говорить. У нас пока другие проблемы, другие задачи. Пока задача номер 1 выйти из группы. Вот что могу вам сказать. Смотрим, Нави в атаке. Защищаются финны. В туннеле Маркелов, Эдвард и Старикс уже под бетом. Один Лурпис. Как будто знает, что он на собаке здесь висит. И сейчас будет выход. У Сени есть дым. Я даже не знаю, куда он будет его применять. Поставили Маркелову хедшот. 4 хелса. Ого! Какое начало. Какое лютое начало в этом раунде. Как микрофон, говорите, там хрипит, не хрипит. Что-то он подводит меня в последнее время. Очень я за него переживаю. Все, пошел выход. Смотрим за королем пистолетов. Получится ли у него или нет. Сейчас удачно сыграть. Ой-ой-ой, по спине чуть не настреляли. Выход. Бомба стоит. Все ушли, кроме Старикса. И Старикс ушел. 5 туннелей. А как плент выбивать? Уйко. Наверное, все будут с одной стороны выпадать. Смотрите. Выход на низ пошел, Даня Зевс. Здесь все слепые, дымы. Минус от Эдварда, 2 минуса от финнов, минус от Сени. Старикс 2 в 2. Все, наших всех побили. Неудача. Неудачу настигла украинских киберспортсменов с таким неожиданным раундом. Тяжело вот так все равно было выпадать, там без гранат. Сверху ничего никто не выходил, никаких гранат не давал. Ну, как-то стрёмно. Видимо, в следующий раз 3+2 будут делать. Там как-то 3 снизу выпадут, 2 сверху. Потому что, когда все вышли снизу, там все просто было. Очень просто.
Ну что ж, финны выходят вперед 1-0. В принципе, трагедии из этого делать не будем. Мы видим 2 АКМ у Зевса и Маркелова, 3 дигла. И да, Даня идет делать open фраг на Лурписе. Лурпис, где же ты, где? Он на верхней, Джигетус на нижней. Лурпис с кольтом, Джигетус с Фамосом. Басик смотрит зелень, Насу на крыше, Аслак в пленте. Аслак также с Фамосом. Ну все, смотрим выход. Даня, минус Джигетус. Вот такое начало. Девайс далеко не подобрать. Пока что наши пошли, по-моему, на контакт. Нет, не пошли, отфлешивают. Разошлись по линиям. Старикс пойдет по ходу в спину всех обходить. Да, так и будет. Беги, Старикс, беги. Потому что финны уже все на пленте уже выбивают. Да, Старикс пошел. Минус от Зевса, видимо, пошла инфа. Еще минус Зевс. Ой-ой-ой, минус Сеня. Эдвард с дигла. Важный фраг. Забрали Эдварда. Маркелов и Старикс остаются. Уже пошел диффуз. Марик разводит. Раскидывает сверху. И бомбу разминировали на морозе. Маркелов не поспешил. И это чревато проигранным раундом. 2-0. Но бомбу снова ставили. Можно попытаться еще раз девайсы сейчас взять. Нави уверены в себе ребята. И они могут сейчас рискнуть и купить еще парочку АКМов. Но нет. Нет. Видимо, не так все хорошо с деньгами, как мне казалось. 2-0 в пользу Винфак. 2-0. И если финны выигрывают, то Нави могут не выйти из группы. По сути. Потому что... я думаю, что Анексис-то свой матч выиграют. Хотя кто его знает. Может быть, в последнем туре Вива Алжир сейчас подраздаст, выиграет игру. Тогда, может быть, Нави и выйдут. Ну, давайте, чтобы не делать каких-то предсказаний, просто зайду и посмотрю, действительно ли кто сейчас играет в это время. Fnatic, Mousesports, Анексис, Viva Алжир будут играть чуть позже всех, но будут. После этого у нас вот в 15:30, через 1,5 часа, женский финал United Millennium. Но мне почему-то кажется, что мы все-таки его не сможем толком посмотреть. Потому что у нас будут зарубы у парней. Так, пока что неплохо вышли Нави. 3 минуса от финнов. Зелень, Сережа, минус 2 в 2. Сеня, Старикс, Насу и Лурпис. Сеня, давай топи. Где финны? Давайте глянем. Насу вообще в респе, Лурпис в пленте. Вот такая непростая ситуация. Сеня мочил Лурписа. Вот она, спина Лурписа. Рыба моей мечты. Хорош фраг моей мечты. Минус от Сени. Насу 1 против 2 и бомбы ставится. Ну вот это первый раунд может быть сейчас. Есть. Найс. Хорошо. Важные раунды. Это Есенин сделал 2 последних фрага. И первый раунд для Натус Винсер. У финнов может быть проблема. У них там девайсов может сейчас не быть. Из них выбивали плот. Ладно. Ну, как бы есть дигл, 2 ВП, нет, это не диглы, это 2 ВП. Кольт, нет, там все нормально, по девайсам всего лишь 1 Фамос. Вот так вот. Вот это да. Сейчас посмотрим. Так, у нас ВП, Аслак и Насу, или нет, или Насу дал дроп Аслаку. Скорее всего так, Насу все-таки с диглом. Да, дигл 1 Фамос. Но есть и ВП у Аслака, он на 6-м вагоне, Нави в туннелях. Такой дефолт пока что разыгрывают, пытаются понять, что же там делают враги, услышать их и, может быть, услышать девайсы. Но, слушайте, очень интересная будет игра. Вообще, мне кажется, ну, нужно за этим смотреть. Ну что, 2 зелень, мидл и 2 вверх-вниз. Пошел выход. Маркелов снимает с мидла Джигетуса. Сразу же, вот сейчас бы Аслака нам поймать. Он сейчас будет с плента выходить. Марик к тому времени где-то за трансформатором будет находиться. Даже нет, Марик еще не вышел. Ну вот Сеня на зелени, у него проблемы. 2 слева не прочекали. С дымов, Есенин, Старикс, красавцы вообще. Лурпис 1 с Фамосом, это 3-2, Эко у финнов. Ну вот, можно сравнять счет и показать, что все нормально у Нави. Просто Мираж что-то не пошел. Ну, я думаю, опять же, парни обсудят Мираж и уже в следующий раз будут знать, что им делать лучше, чем они делали это в матче с Анексис. Нашли последнего финна. Хорошо, 3-2 пока что. Ну, мне кажется, что, в принципе,
Пока никакой паники нет, но посмотрим, сможет ли Аслак расстреляться с АВП. Если он будет хорошо попадать, то станет гораздо тяжелее. Ну и Маркелов, конечно, опять же, пока вроде в форме. И пока, знаете, он попадает также очень даже хорошо. Да, эко-раунд быстренько прошел. Вышли аплент Натус Винсер. Луписа смотрим вот в спину. Хотелось за ним посмотреть, а он все-таки не первый на контакте, а уже самый последний в этом матче. В этом раунде 3-3 Нави сравнивают счет. И, ну, пока для них идет игра неплохо. И можно говорить о том, что, в принципе, потихоньку команда идет к первому месту. Ну и, соответственно, к матчу с Moscow 5. А вот матч с СК все-таки, наверное, уже никак не выйдет. И никакого может и не быть. Да, чудеса в группе D. Фнатики там должны сейчас подсобраться по концовке, иначе можно не выйти из группы. Alternate и Mouse Sports просто рвут там всех клочья. Две немецкие команды, по-моему, настроены на четвертьфиналы. И, ну, не знаю, по-моему, это уже слишком длинный, слишком затянувшийся кризис для капитана Карна. И не знаю, насколько его хватит, если так будет продолжаться все. Ну что, Даня делает минус под Б. Там еще будет контакт. Джигетус его забирает. Старикс в это время зелень готовит. Марик в центре. Ждет мидл с АВП. Эдвард туннели. Басик его еще слышит. Басика, смотрите, какая позиция. Он очень опасно сидит и может подрезать одного. Вот я за этого парня больше всего переживаю. Сеня готов выходить в зелень. К нему будет Старикс. Ну и вот, знаете, вот очень много решится вот на этой позиции, как сыграет Басик. Вот сейчас нам везет. Он, видите, он мансуется. Он отпускает мидл. И можно войти в тайминг. Все, он ушел наверх-вниз. Сеня прошел зелень. Подождите, мидл вышел. Тут сейчас Басик должен забирать Маркелова. А где же Эдвард? Эдвард пробежал под шестую линию. Забил. Вообще Сеня сам вышел на баню. Там его забрал Аслак и 2 в 3. Вот по отдельности ошибаются игроки Нави. Как-то не тимплейненько сыграли в этом эпизоде. Хотя вышли с первого минуса. Но видите, чем заканчивается. Все, Старикс 1. Делает минус на Слаке. И, в принципе, Сережа... Нет, времени у него нету. Это 4-3 в пользу финнов. Печалька. Печалька. Что-то не нравится многие. Мне там многие говорят, убери теги, допустим, у Винфакта. Я их вроде с самого начала убрал. Дайте посмотрю. Может быть, что-то со стримом происходит. Либо это троллизм какой-то происходит. Ну. Ребят, сейчас на секунду тут лагов. Все, да, все пройдет. Больше лагов не будет. Все, я все выключаю. Все хорошо. Снова сплитует Нави на аплент. Причем в этот раз вроде бы может получиться зацепиться. Есть минус. Сарикс как попадает. Смачно. Ой, и Аслак в полете вообще его ликвидирует. В пленте АВП. Зевс берет бомбу на морозе. Сеня идет. Ой, его видели из бани. И игрок есть в планте. Это вот 2 игрока защиты. По-моему... А может быть и не видел его Джигетус. Ну, смотрите, Зевс хочет убить план. Зевс хочет убить план, по-моему. Ушел наверх-вниз. Все выкупают, где же АВП находится. АВП на Сеню идет. Ой-ой-ой, Сеня! Держись, братан. Крепче за баранку. Держись. Шофер минус Аслак. Джигетус остался. Зевс уже на зелень бежит. Видите, Зевс быстренько меняет направление атаки. Ну, брать. Просто брать нужно раунд. Ух ты, как покоцал Сеню. Минус Сеня. Зевс 1-1. 26 хп. Фух, Зевсу дали хедшот. 16. Повезло. Эпизодично повезло сейчас Нави. Но и парни все-таки неплохо разыграли этот эпизод. Стоит отметить, что все нормально. 4-4 Нави в атаке на трейне. Как бы, знаете, ну, довольно неплохо.
Ванека сейчас не отдать. Минус от Старикса. Здесь все пятером вывалились с успами с десятки игроки финской команды. Но нет, хорошо. Зевс отыграл. Правда, не очень. Ну, Старикс вроде бы там исправляет ситуацию. Остается один Аслак. За четвертым его контролит. Марик должен сейчас минуснуть. Ну, вот тут и Старик зажимает. 5-4 за Нави. Все хорошо для украинской команды. Хотя день какой-то у нас нестабильный. Вспоминаем предыдущую встречу, проигрыш на Мираже датчанам Анексис 16-4. И будущая игра. Ну, пока еще непонятно, с кем будет все-таки четвертьфинал. Ну, скорее всего, может быть, наверное, все-таки команда Moscow 5. И, конечно же, Moscow 5 против Нави. Это, по-моему, самый мега-эпичный баттл. Ну, для нас с вами, зрителей из СНГ. У нас снова Россия-Украина. Всегда это всем интересно. А вот Лорпи сейчас очень интересно делает минус 2 и делает ноги. Уходит он с Б-планта. Сделал дело и вот решил гулять смело. Да, он убежал в плен гулять. Ну и Нави, по-моему, будут продолжать пытаться продавить точку Б уже в меньшинстве. Возможно, через Маркелова. Вот он сейчас подтягивается к тиммейтам. Особо не стесняется шуметь. Потом пробежался, не боится, что его будем услышать наверх-вниз. Видимо, действительно тут тайминг сейчас большой части решает. Прочекали Марика. Вот вы видите, прыгающая голова. Ой, это сейчас будет лол вообще. Обычно прыгающие люди получают по голове, если чрезмерно это делают. А вот Даня Зевс по нижней вышел. 2 минуса сделал и уже 3 в 3. Уже все меняется в раунде. Но у нас есть... Да, у нас, конечно, не так много хелсов. Где-то чуть-чуть больше 100. А у финнов 300. Ровно 300 хп. Есть минус от Маркелова, есть минус от Сени, но как Марик не попал, Джигетус минус 2, ой, неужели против троих возьмет раунд? Даня 19 хп. Кусачки забыл Джигетус. Чуть не прошил Даню. Даня, он диффузит, Даня, выходи, он диффузит, Даня! Фух! И там буквально со второй пули Зевс вырубает Джигетуса, может из первой, и 6-4 счет в этом матче, неплохо. Даня тащит, конечно, хорошо встречу. Давайте глянем немного на статистику. 9-6 у Дани, Старикс 11-5. Ну, нормально вообще. У финнов эко-раунд, и Нави начинает уже очень неплохо отрываться по счету. Отличная хаешка отрываться по счету за атаку. Минус 3. Аслак и Лурпис. Аслак снял все-таки Маркелова. Эдвард добивает Лурписа. Сеня находит Аслака. 7-4. 7-4 и еще 4 раунда играть командам в первой половине. И, по сути, можно взять и больше, в принципе. Нави у них, в принципе, все получается. Все проходит под их диктовку и все четко. Трое на зелени сначала были игроки финской команды. На 4-й вагон никто не залазит. Здесь Маркелов пытается прошить забегающего на 4-й. Но там никого. Басик за трансформатором. Джигетус уже на крышу пошел. Даня, Зевс, зелень. Ну, видите, Даня в каждом раунде пытается... Ну, Даня очень много на себя пытается брать. Он вот постоянно очень часто делает важные и нужные фраги. Вот когда вот происходит такой момент, когда ответственная игра, какой-то напряг. Вот Даня часто берет игру в свои руки. Это и чаще всего у него все получается. Вот сейчас посмотрим. Сейчас Эдвард тут пробил уже тэшечку. Ну, не тэшечку, а вот этот туннельчик. Котлы в сорсе называется эта позиция. Тут котлы стоят вместо ящиков. Ну, и походу у нас слоу Б будет. Слоу Б и... Ой-ой-ой-ой-ой. Минус от Аслака. Лурпис на лестнице висит. Минус от Зевса. Минус Лурпис. Ага, ну все, Аслак остался с АВП сдалеке на точке. Сейчас идет хелпа. Трое в десятке финнов. Трое из десятки выходят. Вышли, трое. Сейчас на хелпу гранаты Нави будут давать или нет? Ну, нет, пока непонятно. Давайте с другой стороны глянем. Эдвард, Маркелов. Стремненько. Забрали Зевса, забрали Маркелова. Какой провальный раунд. Старикс один против всех. Но и тут очень трудная ситуация. Он спешил к пленту. Но это 5-й раунд для финнов. Ну, в принципе, хорошо зашли на точку, но потом вот по размену было все как-то провально. Сразу же минус 2, минус 3 и все закончилось. Неожиданно. Ну, в принципе, игра неплохая. Я думаю, вам всем должна нравиться. Такая заруба и, по сути...
знаете, пока все спокойно, все равно. Вот Нави не жестко там как-то проигрывают. Нет, все у них нормально, поэтому... Поэтому, я думаю, не стоит переживать. Немножечко, подождите, у меня лаг был. Упс. Все, лага нет. Что, Зевс и Маркелов могут взять раунд. А эти позиции такие, что вот сейчас Лурписа Зевс, если вырубит, и все, 2 в 2, вот и все. Ставится бомба, и уже отличные позиции. Зевс к контролскому респе, это всегда напрягает. Минус от Зевса. Басик остался. Вот когда прыгает хед, вообще Зевс просто красавчик. Пришел и уничтожил. Не, ну вот такого капитана каждой команде. Когда они Зевс и... Кстати, и Зевс, и вся команда вот как-то начала вот по концовке года набирать форму. И, конечно, украинских фанатов это может только радовать. Ну и, кстати, вот Moscow 5. Moscow 5 играют очень уверенно, очень стабильно. Это тоже огромнейший плюс для всего нашего отечественного Counter-Strike. Но плохо, что опять, я не знаю, вот опять же, я вчера уже спрашивал у людей, ну когда же, ребята, когда же мы увидим финал чемпионата мира с участием русской и украинской команды. Это рыба моей мечты, это язь, который вот никак я не могу поймать. Ну и никто, наверное, из СНГ, потому что таких финалов нет. 9-5, эко заканчивается у финнов, сейчас будет последний раунд на девайсах. И с этого момента Нави начнут защищаться, я думаю, плавно приведут к победе. Да, язь! Ну, язь это ЕСВЦ, это вот рыба мечты команды Нави. 5-й турнир подряд. Если выиграют 5-й турнир подряд, у них будет вот ровно столько же титулов, сколько и у поляков Агейн. И причем все подряд, все 5 подряд. Неплохо в центре. Сеня на Зере не дает все-таки минус. Сейчас у Сени будет еще одна встреча. Он забирает еще и Аслака с АВП. Ой, как хорошо. Ну, знаете, как-то очень... Как-то все легко и просто получается. Как-то нестабильно выступают Нави. То очень хорошо играют, то не очень хорошо. Ну, такое. Ну что, 10-5, сразу рестарты нам дали на игру. И по ходу действительно игра здесь пойдет без какой-либо подготовки. Хотя нет. Нави стоят на респе, пошел вармапчик. Ну хорошо. Дождемся. Видимо, Нави решили там пообсуждать некоторые моменты своей защиты. Все-таки всякое может быть. Финны сейчас могут начать камбэчить. И, конечно, после этого можно еще и не собраться. Такой спорный счет 10-5 даже за атаку. Можно очень плотно получать. Тав, какой даже прогноз на М5 Нави? Ну, знаете, ребят, если быть реалистами и смотреть со стороны и без каких-то своих фанских предвзятостей, то, конечно, гораздо больше шансов у Нави, так как команда поопытнее. Но, с другой стороны, М5 гораздо больше знают о Нави, чем все остальные команды на планете. Во-вторых, сами М5 играют сейчас очень хорошо, и после последнего чемпионата вроде команда играет еще лучше. Ну, я могу сказать, что матч обещает быть интересным, но ставки все равно где-то пока что 70/30 в пользу команды Нави. Вот как только команда Moscow 5 вот возьмет вот свой первый крупный чемпионат, после этого команда будет играть намного лучше, и шансы будут совершенно другие. Но пока этого не произошло, у Нави есть преимущество. Нави легендарные чемпионы, Moscow 5 команда, которая пытается выбиться в топ. Но очень симпатичная команда. Я бы хотел, конечно, финал увидеть такой. Ну что, пистолетка. Пистолетка. Смотрим за продолжением этой игры. 3 туннель, двое перед зеленью. Лурписа с лаком. Что-то тут будут мутить. На Маркелова выходит. Маркелов под правой стенкой стоит, закрыл голову. Эдвард на трансформаторе сейчас вот так вот смотрит вверх-вниз и мидл. Ну, Сеня ему помогает смотреть мидл, если что. И двое Б более-менее классически начали играть Нави. Вот мне нравятся такие раунды. Старикс и Зевс издалека. Без всяких извращений. Такой классический раунд. И, знаете, вот сейчас очень нужный раунд делают финны под него.
Они играют 2 зелень и будут растягивать сейчас оборону. Видите, ушел Зевс, остался только один Сережа Старикс. Он смотрит вверх. Хотя нет, Зевс вернулся. Ушел! Ушел Зевс, и в этот момент 3 с плантом выходят поверху, и Старикс их не видит. Сеня взрывает одного. Ну вот все, увидел двоих на пленте Сережа. Говорит, ай-яй-яй, помогите, давят. Даня возвращается, вот он уже здесь. Дает инфу Стариксу, что близко. В пленте минус, ну я не знаю, что здесь Джигетус забыл. Минус от Старикса, идеально отыгрывает пистолетный раунд. Малик там где-то нашел себе дигл, уже погиб сам. Лурпис пытается сейчас диглом зайти всем в спину. Ну и бомба диффузится. А Лурпис уже никуда не идет, сейвит дигл. Кто диффузит плент? Сеня. Еще и Старикса минуснул Лурпис, а 11-5. Игра продолжается под диктовку Натус Винсер. Все четко. Ну что ж, продолжаем смотреть за игрой. Уже вышли сейчас на эко финны с диглами. Ну, не факт, что это эко, это может быть диг, да, это бай, еще и КМ-1. Посмотрите, врываются минус от Эдварда, басик по 5. Они вот любят в таком стиле сейчас просто налетать на своих врагов и за счет паники какой-то брать раунды. Плюс еще у Марика и Усп, у Старикса Усп. Ой, у нас тут 2 девайса всего. Зевс уже красный, Марик, Старикс делает минуса. Эдвард, где же ты, где? Все нормально, закончилось для Нави. По концовке подбираются девайсы. По сути, ничего не потеряли. 2 успа, 3 девайса сохранилось за командой Нави. 12-5. И сейчас, по-моему, уже 2 ВП могут появляться в руках наших парней. Сейчас увидим. Нет, калаш остался у Старикса. Ему дропнули, у Марика дигл в этом раунде. Видимо, пока еще не будет брать ВП. Со следующего, возможно. Старикс минус Насу, это выход Б, смотрим за Сережей, у него ломятся глоки, но тут не страшно, тут глоки, я думаю, проблем не будет. Все спокойно, все четко и вообще круто играет Нави на этой карте. Мне уже пишут, Нави накопили ману, повторяют успех 2010-го. Это вот РЦ-канал Cyberlane.tv. Пишут оттуда. Я там тоже нахожусь, как и в нашем чате, ребят. Читаю сообщения. 13-8. Конечно, еще на Форже не видели Нави. Будет очень интересно. Ну и хотелось бы еще один Мираж увидеть. Хотя, наверное, с другой стороны не хотелось бы. Маркелов минус сверху. Здесь дымы. Почему он так спокойно сейчас стреляет? Здесь дымы. Не страшно. Зевс, кстати, очень близко к врагам. Уже 2 ему за спину пробежало. Справа 2 от Зевса. Он об этом еще не знает. Кто не услышал. А, справа всех подрезали. Басик минус. Лурпис за собакой. Минус Лурпис. Вообще, ну просто красавцы. 14-5, да, тут, конечно, финнам не везет. Будут играть, наверное, с СК. Почему бы и нет? Отомстят им за американский финал. За Global Challenge в Нью-Йорке. Вот как раз финны и СК играли в финале. Так, Тафа Ой, братан, вот сейчас мне делать нечего, как разбанивать тебя. Вот сейчас все брошу комментировать и начну вот просто сейчас вот это именно тебя разбанить нужно. Разбаним уже после чимпа, после комментариев. Сори. Смотрим за продолжением игры. Эдвард что мутит? Прошивать, контролить пожарку. Кстати, хорошо, что у нас сейчас 2 на бет играют. Как-то угадывают, наверное, все время, что им нужно делать. Так, Даня прочекал. И сейчас на него будет вываливаться 3 игрока. Просто сбрили. Сбрили легко Зевса, но Старикса не ожидали так увидеть снизу сразу же моментально. Минус 2. О, минус 3. Сережа вообще из-за себя, из-за Зевса отыграл. 2 в 3 размен в пользу Нави. Басик с Лурписом остаются вдвоем. Минус от Эдварда. Лурпис последний. Бомб has been planted. Лурпис умирает. Хедшот с АВП от Марика и 15-5. Ну, вообще все четко. Так, сколько еще игр сегодня, скажи. Ну, смотрите. Все очень просто. Сейчас определяются четвертьфиналисты. Все после этого тура. И мы играем четвертьфинал. Ну, немножечко не после этого тура. Там одна игра позже начиналась. Но, как бы, опять же, все равно скоро будет четвертьфинал.
Самая последняя игра это Аннексис против Вива Алжир. Но, в принципе, она может ничего не решать, если Нави сейчас выиграют. Поэтому четвертьфиналы могут начать играть уже сразу, там, через 20 минут после того, как отыграют вот этот последний тур. Я буду комментировать, друзья, матч Нави. Ну, и, скорее всего, это будет Нави М5, поэтому нам не придется разделяться по стримам, потому что и одну, и вторую команду я буду показывать. Потому что, ну, был шанс, что Нави играли с одной командой, М5 с другой, и пришлось вам выбирать, что смотреть, в зависимости от того, за кого болеете. Минус 2 от Зевса, под Б он сейчас 2 фрага делает, тоже бешеный поджим, и, в принципе, наверное, на этом сейчас закончится игра. Ни единого раунда не дают Нави финнам пока на данный момент в защите, и отлично проатаковали. Еще минус от Зевса, на кураже Даня, уже поджим от Старикса, все, один Лурпис остался, минус Лурпис, без потерь, 16-5, и давайте глянем статистику. Старикс и Зевс лучше. 26/8 Зевс сыграл, посмотрите. 26/8 плюс 18 фрагов, 25/10 Старикс. Зевс 4 раза минус 2, 3 раза минус 3. Две ситуации 1 в 1 выиграл. Ну, конечно, вообще просто красавчик. Игрок матча, по-любому, это Даня Зевс. По девайсам 19 фрагов с АКМ у Зевса. Видите, за атаку, как он отработал. 7 фрагов с кольта от Есенина, 9 фрагов с ВП от Маркелова. Ну и личные тут зарубы между игроками. Тут можно чисто доминацию чью-то выделить. Но у кого тут самый 5-2 самая большая доминация. Это Басик убивает Эдварда. Ну, в принципе, наверное, на этом все в этом матче. Нам остается дождаться решения